У меня детское стихотворение вышло. Не совсем заработанное. У меня есть лучший друг. Его Пашка все зовут. Громкий, бойкий, быстрый, смелый. Помогает мне все делать. Поболтать он рад со мною. Башни с ним мы вместе строим. Запускаем поезда и рисуем города. Песни дружно мы поем. И все делаем вдвоем. Пашка мне почти как брат, защищать меня он рад. Если мама рассердилась, ей чирикнет, не ругай. Пашка самый лучший друг, мой волнистый попугай.